Колокольчики мои, цветики степные, что глядите на меня, темно-голубые, и о чем звените вы в день веселый мая, средь некошенной травы, головой качая, конь несет меня стрелой, на поле открытом, он вас топчет под собой, бьет своим копытом, колокольчики мои, цветики степные, не кляните вы меня, темно-голубые, я б рад вас не топтать, рад промчаться мимо, но уздою не удержать, бег неукротимый, я лечу, лечу стрелой, только пыль взметаю, конь несет меня лихой, а куда, не знаю, он ученым ездоком, не воспитан в холле, он с буранами знаком, вырос в чистом поле, и не блещет, как огонь, твой черпак узорный, конь мой, конь, славянский конь, дикий, непокорный, есть нам, конь, с тобой простор, мир забывший тесный, мы летим во весь опор, к цели неизвестной, чем окончится наш бег? Радость кручиной знать не может человек, знает Бог единый. Упаду ль на солончак умирать от зною, или злой киргизский сак с бритой головою молча свой натянет лук, лежа под травою, и меня догонит вдруг медною стрелою, или влетим мы в светлый град со Кремлем престольным, чудно улицы гудят гулом колокольным, и на площади народ в шумном ожидании видит, запада идет светлое послание. В кунтушах и в чекманях, чубами, с усами, гости едут на конях, машут булавами, подбочась, за строем строй чинно выступает, рукава их за спиной ветер раздувает, и хозяин на крыльцо вышел величавый, его светлое лицо блещет новой славой. Всех его исполнил вид и любви, и страха, на челе его горит шапка мономаха, хлеб да соль, и в добрый час говорит державный: долго, дети, ждал я вас в город православный, и они ему в ответ: наша кровь едина, и в тебе мы с давних лет чаем господина. Громче звон колоколов, гусли раздаются, гости сели в круг столов, мед и брага льются, шум летит на дальний юг, к турке и венгерцу, и ковшей славянских звук немцам не по сердцу. Гой вы, цветики мои, цветики степные, что глядите на меня, темно-голубые, и о чем грустите вы в день веселый мая, средь некошенной травы, головой качая.